Всем привет! Вы на канале Полина Продакшн, и сегодня у нас для собак пир на весь мир. Вот это да! И сейчас мы пойдем их искать. Посмотрим, справятся ли наши собаки с этим. С этим. Кормил их кто-нибудь сегодня или нет? Кого мы будем искать? Как их зовут? Всех. Джуля, Джека, Машу. Ну, Машу, я думаю, мы не найдем. То есть белку не найдем. Ну, будем искать. Первую собаку нашли. Привет, Джуль. Мы его зовем Джуль. Самый крупный. Только стойки не ставь на меня. У тебя такие грязненькие сейчас лапки. Сейчас будем кушать. Ах! Джек, молодец. Давай. Подходи. Смотрите, как Джек умеет. Давай, тебе. Прыгай. Молодец. Давай. Молодец. На лету ловят. Видали? Это не словил. Ох, чего умничка какая. Первая тарелка подходит к концу. Вот как быстро. Первая тарелка кончилась. Ну, на. Ой, какой толстый. Итак, ой, как вкусно. Вот хорошо. Повезло, да? Джекуш, какой ты хороший. Посмотрите, какой песик. Какой он хороший. Смотрите, как он ходит на задних лапках. Нет, сюда. Не надо. Джек залез. Давай, Джек, давай. Вот, молодец. Давай, Джек. Ой, слушайте, ну это чей-то. Ладно. Смотрите, еще девочка пришла. Ура. О, ух ты. Ну, наконец. Хорошо, что мы тебя сохранили. Леса. Белка. Мы сейчас будем тебя кормить. Тебе нельзя, фу. Вот тебе даем. На. Вот этой дали. Так трудно им дать, чтобы кому-то одному досталось. Они как самые наглые забирают. Нет. Вот эта наглая морда забирает все время, да? Тебе еще хочется, да? Сейчас будет, подожди. Вот, видишь, ловит как на лету. Молодец. Умная. А ты очень дрессированный. Вот, на всякий случай на задние лапки. Спасибо, надо сказать, Белка. Спасибо. И ставьте лайки, не забывайте. Ставьте обязательно лайки и подписывайтесь. Смотрю, что никто не подписался. Подписывайтесь. Смотрите видео, как Джек танцует танго. Вот эта собака умеет танцевать танго. Вот эта собачка единственная. Фу, Джек, фу, ты плохо вел. Ты бросался вот на Джуля. Разве можно бросаться? Дай. Джек, фу, а Белка хорошо вела, она ни на кого. Подожди. Ты, фу, плохо вел, ты бросался. Нельзя бросаться. Вот так же сейчас огрызаешься. Даже сейчас огрызаешься. Молодец. А тебе вот маленький. Молодец. Джек. А ты украл со стола кусок. Разве можно столько было красть? Не дрессированный я. Все? Все, друзья. Спасибо. Всем спасибо. Джек. Вот он вот этого вот очень сильно ревнует к Маше Белке. Он его все время вот ругает что-то. Прессует вот этого большого. Джуля прессует Джек. Чтобы он знал свое место. Потому что Джек появился изначально. А этот позже пришел, и он его недолюбливает. Когда нету вот этой вот девушки, то они прекрасно ладят. Смотри, как только она появляется. Так, трюк, Джек дает лапу. Молодец. Джек, дай лапу. Я его так приучаю. Молодец. Джек, дай лапу. Молодец. Молодец. Какой умный Джек. Давай еще раз попробуй. Джек, дай лапу. Молодец. Какой... Джек, дай лапу. Ой. Молодец. Молодец. Сейчас за колбаской сходим, Джек. Пошли за колбаской. Молодец, дал лапу. Молодец, он и сел, и лапу дал, все, что... Ой, вторую дал на всех, и полез. Да что ты за такой пёс? Сидеть, Джек. Все, молодец, уселся. Ставь лайк и подписывайся на мой канал. Всем пока-пока. Ставь лайк и подписывайся на мой Полинин канал и на мой. Всем пока-пока.